Добрый день! Хочу сделать обзор по многочисленным просьбам на лампу ДРЛ, так как занимаюсь грибоводством. Правильно не знаю, как назвать, обеззараживающая лампа или ДРЛ, или кварцевая. Сделана из, лампа, из лампы ДРЛ. Я уже прописывал в форуме что как я ее извлекал, извлекал очень просто. Взял лампу болгаркой, немножко дотронулся до стекла, появилось отверстие и по доломал. Не надо ничего в тисках там бить. Очень хорошо изымается. Вот, дроссель на 400 ватт, лампа на 400 ватт. Вот, все это смонтировал на деревянной подставочке, резиновые ножки. Очень хорошая вещь, советую. В гривоводстве вот я занимаюсь, и с женой еще приловчились обеззараживать помещение. Очень хорошо. У нас до этого болели детки, в эту зиму этот вроде не болеют. Как если только нос, сопли появились, комнату, ну сопли у деток появились, мы комнаты сразу обеззараживаем. Делаем как это? Ставим посреди комнаты вот так вот на стульчик, включаем на полчаса, она 400 ватка, полчаса вполне хватает. После этого проветриваем где-то минут 20 и все, комната чистая, хорошая уже. И так потом с другой комнаты. Обязательно выходите из комнаты, на свет не смотреть, иначе обожжешь сетчатку, глаза. Очень хорошая вещь, дети перестали болеть, считаем. Советую вот, это, вот этот аппарат, очень хорошо обеззараживает. В ванне была плесень, ну из-за того, что повышенная влажность. Поставил эту лампу, но не за один приход. Получается где-то по полчаса я три раза делал. Плесень полностью осыпалась вся. Так что советую, вещь классная. Сейчас я поближе покажу, как я ее сделал. Вот дроссель у нас идет. Подставочка деревянная если кому интересно. Резиновые ножки. Ножки сделал из стиральной машинки. Временные крепления идут. Очень удобно получилось. Вот такие резиновые ножки. Сейчас покажу. Вот. Вот так вот будет лучше. Вот. Резиновые ножки со стиральной машинки. Временные крепления. Дроссель на 400 ватт лампа на 400 ватт. Вот такой сделал защитный, чтобы дети не достали. В принципе, мы ее убираем подальше. Микробы убивает обалденно. Обязательно после, когда комнату обработали, минут 20 проветрить ее. Вот получилась такая лампа. Сейчас у меня есть такой приборчик. Вот есть вот такой прибор. Хочу замерить Сейчас максимальная мощность. Очень советую. Прибор показывает нагрузку, ампераж, вольтаж, ватт, сколько потребляет прибор. Любой прибор втыкаете сюда. Он выставляется даже в рублях. Он будет показывать, сколько рублей накрутило. В зависимости от киловатта. Сейчас киловатт 3,34 и выставляешь, и он показывает. Я уже проверял и стиральную машинку, и посудомоечную машинку. Все четко показывает, очень советую. Я покупал на Алиэкспресс, рублей 800 стоил, недорого, буквально пару месяцев назад. Сейчас проверю, сколько потребляемая мощность максимальная. Посмотрю. Так, вот лампа разогналась, вот так вот она работает. Сейчас покажу. Вот потребляемость еешняя 469, 474 и еще возрастает 480 ватт. Вот так вот она обеззараживает. Смотреть на нее не хочу, потому что обожжет. Вот так вот полчаса. И шикарно, и надо проветривать будет. Рыбки в аквариумах стоят, не знаю, не гибнут, по крайней мере, у нас и в одной, и во второй комнате в аквариуме. Даже один раз кота закрыли с этой лампой, ничего, живой, все нормально. Сейчас посмотрим, разогналась ли она. Ну, 400... 490 ватт. Вот такая вот лампа. Всем, всем спасибо за внимание.